Всем привет, ребята, и сегодня я играю в Grow Garden, и у нас вышло обновление Campfire, это костер. Ну и, ребята, прежде чем начать, я вам хочу сказать то, что я не был на админ событии. Ну и еще я вам хочу показать такую интересную штуку. Помните, ребята, все же, я вам в некоторых видео рассказывал про Grow Garden 2, или вовсе не рассказывал. Вроде бы рассказывал. И смотрите, я вам сейчас отделю эту часть видео. То есть первая часть видео это, получается, Grow Garden 2, а вторая часть это прохождение ивента. В общем, очень много, во-первых, я вам хочу кое-что показать. У нас просто очень много уже, информации о не вышедшем Grow Garden 2. Сейчас я найду Grow Garden. Так, вот, смотрите. Discord Grow Garden. Ребята, мне кажется, большинство из вас помнит то, что разработчики хотели сделать Grow Garden 2. Так, сейчас прям с самого начала посмотрим. Так, тут они что-то там говорили уже. Во-первых, смотрите, Джендал выпустил трейлер Grow Garden, второго Grow Garden. Вот, смотрите, ребята, какая красота в полноэкранном режиме. Вон. Вообще, второй Grow Garden у нас будет больше связан с кражей растений, потому что сколько было информации, сливов от разработчиков, они все намекали на на кражу растений. И уже, кстати, Grow Garden 2 уже вышел в релиз, но не настоящий. То есть это обычный бейсплейт, на котором огромный пример, который нам дает две цифры, которые напоминают на дату, получается, выхода Grow Garden 2 настоящего. И как мы видим, тут гость Roblox тут украл все это бедного нубика, пока он спал. Сейчас он защищает свой сад. Этот гость снова пришел, но видит, что оглядывается, вроде все нормально, но его хочет укусить нервным уколом. Его уже укусило. И сейчас вон вообще какая красота. Скоро будет. Было, ребята, очень много информации. То, что от Джендала, то, что он показывал нам, как там он все редактировал. Кстати, Джендал Манки даже добавили вроде. Точнее, не добавили, а уже... он просто существует. Но его не добавили в игру. В общем, тут, смотрите, уже было очень много этих сливов. И Джендал вообще говорил то, что сейчас многие не хотят релиза второго Grow Garden, то что, когда же мне его релизнуть, в общем, что-то в этом духе. Он снимает пока только на эту тему, то что, почему вы не хотите Grow Garden 2, вот я же уже все подготовил, вот. Самое прикольное, то что, смотрите, какие от Адриана уже сливы. Тут какие-то новые драконы. Хотя это, наверное, в Grow Garden 1 появится. И смотрите, сегодня Адриан выпустил ссылку. Вот такая gag.gg. Если мы перейдем, то смотрите, тут в Grow Garden 2 написано gag.gg. По факту. Смотрите, gag это Grow Garden. То есть Grow... Стоп. То есть Grow Garden. Garden.gg. Чтобы было похоже. Так, и смотрите, тут морковочка, енот. Что ж такое? Енот. Енот это, кстати, знаете, почему енот? Потому что, большинство, часть сути игры Grow Garden 2 заключается на краже растений. То есть, если в настоящем Grow Garden просто
никто в основном не пользовался этой кнопкой, типа нажал, украл и все. А здесь вот прям они этому очень много уделили времени. Вот мы нажимаем на кнопку как бы войти в сад. И тут вот такие вот, смотрите-ка, обратный отсчет до Grow Garden 2. Тут есть трейлер. Вот можно включить. И смотрите, вот логотип. Тут даже есть музыка. Если мы нажимаем на все вот эти кнопки, то вылетает морковочка. До Grow Garden 2 осталось 4 дня. Он у нас релизнится по моему времени 12 июня в 21 час. Вот, тут, кстати, смотрите, как бы погода сменяется. То есть, точнее, не погода, а была ночь, сейчас уже солнышко. В общем, с сайтами хорошо продумали. Вот, ну и еще что нам Джендал Адриан там показывали. Это просто обновление, тут вроде ничего не было. В общем, ребята, кто хочет, смотрите. Ну вот, в моем видео сливы по второму Grow Garden, а кто хочет, смотрите только прохождение ивента. Так, ну вот, смотрите. А вот и, кажется, первое растение в Grow Garden 2. Ну, похоже на какой-то Moon Blossom. Так, и вот еще один слив. То есть тут Венерина мухоловка. Такая вот, которая кушает тут. И еще, вот смотрите, какие тут красивые желуди. Еще тут вот слив. Звучит многоожидающе. И еще тут куча морковки. Ой, клубники. Еще один вот спойлер. Все, что будет во втором Grow Garden. Вот. Так, ну и вот еще. Вот видите, то есть тут еноты просто крадут всю морковку. Ну, по-любому, вот, знаете, как бы будет связано с кражей. И вот еще. Я обязательно, ребята, сниму про второй Grow Garden. Ну, просто я не могу пропустить этот. Ну, в общем, вот, в принципе, все, что было. Больше нету, как бы, сливов. Так, 0801. Ну, а теперь будем проходить ивент Костер. Так. Кстати, посмотрим, какие у нас тут растения новые. Может, добавили. Так, ждем 12 июня в 21:00 по UTC плюс 5 Grow Garden 2. Firefly Spiral. То есть это светлячок. Новое растение светлячок. Так, покупаю все, что тут есть. И еще, ребята, я хочу тут забрать свое яйцо черного точечного дракона. Вот оно вот такое вот. Кстати, что за грейп до... все понял. Вот такое-то яйцо. Так, и магазин инструментов. Так, ну, в принципе, в стоке ничего. И сейчас посмотрим, что у нас в магазине яиц. Так, смотрите, новая премиум Campfire Egg. Новые пэты. Даже какой-то вот оранжевый. Так, ну, сейчас заберу спринкли. Так, ну и мне кажется, что сейчас вылупим яйцо, если оно вылупляется за несколько секунд. Но вроде бы час ждать не надо. Вот оно вот такое-то прям классно. И выпадает, не поверите, черный точечный дракон. Никто другой, кроме точечного дракона, только он один. Из этого яйца больше ничего не выпадает.
вот сюда поставлю и ждать 4 часа, оказывается. Ё-моё. Так, ладно, все, вот, проходим ивент. Так, тут даже есть какой-то крафтинг. Смотрите, ребята, добавили какой-то крафт. Вон, видали, ребята? Смотрите, тут есть крафт каких-то новых растений. Так, что у нас тут? Campfire Egg. В общем, ребята, я, кажется, понял. То есть, нужно в этот костер закинуть растение. И вот, то есть, тут в эту шкалу будет засчитываться как бы вот все вот эти вот огоньки. Вот. Ну, как бы пламя будет каждый раз повышаться. И вот, допустим, с каждым уровнем пламени ты можешь заработать себе... Ну, допустим, ты можешь открыть, допустим, крафт нескольких растений. Ну, допустим, я сейчас пока не наберу 300 огонечков, я не смогу скрафтить, допустим, вот это. Вот эти 2 семечка. Вот, ну и, в принципе, вот такой вот ивент. А, наверное, за повышение огня можно, что ли, наград какие-то получить. Сейчас все разберемся. Так, информация. Кемпер. Что происходит? У нас есть... Так, у нас есть ивент летнего костра. Так, закидывать туда растения, чтобы, ну, как бы... О! Админ доску убрали, видали? Чтобы он продолжал нас освещать и отеплять. Можно так сказать. Утеплять, вот. Так. Если ты будешь, ну вот, с каждым, как бы, с каждым огоньком ты будешь себе открывать новые крафты. Вот, что я вам про это и говорил. Чем лучше, чем больше огонь, тем больше растений можно скрафтить, ну и тем лучше будет. Так. Ну, в общем, вот, смотрите, вся суть ивента. Вот мы закидываем какое-нибудь растение. Фига, тут и немного приносит. Сейчас что-нибудь, что не даст много очков. Ой, сейчас найдем. Сейчас что-нибудь найдем, какую-нибудь морковку. Чё за звуки? Почему, когда я достаю кукумангу, оно мне создает какие-то звуки? Странно. В общем, допустим, смотрите, ребята, мы закидываем растения. Вот, у нас тут есть такая шкала огоньков. Вот, а вот эти вот, как бы, то есть, ну, ты закинула, допустим, 300 огоньков, у тебя, соответственно, повышается, ну, как бы, вот этот костер будет, ну, прям больше, ну, так, опламенеет, вот. Скажет, ну, чем больше ты закидываешь растений, тем костер становится больше. Вот, ну и получается, с каждым разом вот, ты закидываешь растения, и вот у нас как бы прокачивается костер, и ты сможешь вот крафтить вот такие вот растения. Новая семечко Fire Pit Flower, новый крейт, Campfire Crate. Вот такие тут, смотрите, нет, ну тут какая-то рыба, что ли, стул, палатка, стульчик, маленький костер и гриль. Так, Common Summer Egg.
семечко авокадо, green apple. Так. Super watering can, area claimer, banana seed, kiwi seed. Так, 4 уровень. Семечко новое, heart reed. Так, rare summer egg, prickly pear. Так, и смотрите, 5 уровень. Можно скрафтить фейхоа, paradise egg. Офигеть. Energy tube, pitcher plant и новая campfire egg. Вот, то есть, вот, допустим, ты 300 огоньков, ты закинул растение на 300 огоньков, все, ты можешь крафтить вот эти первые 2 семечка. Закинул там, и чё, что идет после 300 огоньков. Ну, то есть ты ту шкалу заполнил, под которой после 300, 800, наверное, там будет. Ты можешь крафтить вот это все. Так, ну и смотрите, у нас есть campfire egg с вот каким-то огоньком. Что это такое? Это яйцо костра. Так, оно содержит... Ну вот, как бы... Оно содержит пэтов на тематику... На огненную тематику. Так. Один из них это огненный висп. Ну, висп это дух вроде. Так, вот такой... И вот этот маленький дух может наносить мутации... Может наносить мутацию Эмбер на пэтов. Прикольно. Тогда я сейчас поставлю своих пэтов. Так, это... У меня вроде бы даже есть обычный висп. Да, вот он, но необычно с мутацией Soul Flame. Так, но мне нужен вот мой лебедь. Еще у меня там Green Bean. Echo Frog. Так, еще кто у меня там был? Из пэтов. Потому что мутации мне не помешают. А, Headless, точно. А хотя он не пригодится. Я уже забыла, если честно, кто у меня там был, потому что я 100 лет не играл. А, вот это, нет. Не мумия, вот у меня еще кто-то там был. О, T-Rex, точно, T-Rex. Чикен-зомби, ну не чикен-зомби, кто-то другой. 4 из 8 пока что пэтов. Так, точно, сил. У меня же была вот это... У меня же был тюлень. Точно, еще же вот этот дух. Так, что у нас тут? Еще кто был? 6 из 8 пока. Ну, мумия, но она... Что там? Не, мумия мне пока не пригодится. Так, лич. Точно, лич. Еще же. Ну, все достаточно. Так. Да, ладно, все. Так, ну и все, я все понял. Давайте теперь проходить ивент. Ну и этот ивент вообще, он очень легкий. И семечек так прям в норму выпустили новых. Вот, получается, ну, вообще в норму выпустили растений. Campfire Egg. Нет, в норму выпустили вообще всего. Campfire Egg новое. Heart Reed. Новый крейт и семечко Fire Pit. Ничего. Ну, совсем прям в норму. Я это все успею получить. Так, сейчас где Grow Garden? Так, все эти проверки еще нужно проходить. Я хочу просто посмотреть вот как бы список. Так, что у нас тут? Получается, какой у нас там ивент? Сейчас я вот так-то... А, этот... Костер.
Вот, Campfire Egg. Вот он. Ну вот, смотрите. 3 новых семечка. Так, одно яйцо. Ну, я не считаю премиум и радженной версии. Campfire Crate. Новые пэты, которые выпадают из яйца. Новая косметика, которая выпадает из крейта. Мутации и пэт-мутации. Мутации на растения, мутации на пэтов. Вообще, ну, конечно, это мало всего добавили, но все успеют все заполучить. Вот прям в норму. Вот спасибо разрабам. Я хочу закинуть гамбол. Вот ребята! Нифига! Огонь еще и на людей действует. И если ты заразился, так сказать, огнем. Вот так. Если ты заразился огнем, ты быстрее, получается, бегаешь. Так, я сейчас вам все закину. Так, сейчас, ребята, сейчас нет времени объяснять, я просто... Пока это все не исчезло. Так, закидываю. Вон, смотрите, какой же сильный костер. Так, все закидываю. Вон, все, смотрите. Просто какой огромный костер. Вон, то есть, ребята, самое главное, вон. И, кстати, вот, ты постоянно, когда костер вот этот, как бы, ну, когда ты постоянно вот, ну, ты в костер закидываешь растения, вот закидываешь, и чем лучше у тебя костер, тем он больше будет приносить бонус на скорость крафтинга. И я уже хочу скрафтить новые семечко Fire Pit Flower, пока у меня тут... Вон, смотрите, как быстро. Вообще, это семечко за 50 секунд крафтится, но с этим 500% скоростью из-за вот этого супер огня, вон он уже скрафтился. Офигеть. Вон, я хоть это могу скрафтить. Так, и смотрите, ребята, то есть вот... Главное, чтобы у тебя на счету были все вот эти вот... Ну, как бы, принадлежности, можно так сказать. Вот. Ну и самое главное, вот этот костер может, конечно же, он потухать, поэтому нужно постоянно закидывать растения. Тут еще под вопросом то, что, вот, допустим, когда огонь потухнет, он, получается, вот эти тиры, они все, ну, как бы, обновятся, и их нужно будет заново получать, или что там, или нужно будет, или все равно, даже если вот ты как-то один раз вот все тиры вот эти получил, и они не сбросятся, вот, это, конечно, вопрос, то есть, ну, сейчас вот вам попонятнее объясню, то есть, вот ты один раз как-нибудь закинул столько много растений, что костер стал очень сильным, и он вам открыл все вот эти вот тиры. Но после того, как он весь потухнет, что эти тиры, что ли? Ну, то есть, нужно будет заново зарабатывать или как? Вот, ну еще что самое плохое, то что тут во многих, как бы, крафтах нужны вот слитки золота или серебра. Их нужно все-таки крафтить, и это займет много времени. Я сейчас буду крафтить Aria Claimer, потому что он очень пригодится. И смотрите, я скрафтил, кстати, Cauliflower. И вон как быстро у меня с помощью супер огня, вон мой Aria Claimer крафтится. Я сейчас еще чуть-чуть закину огоньков, чтобы не потухал костер. Ивент очень классный, вообще. Если постараться, я все растения смогу. Все растения, все могу
получить. Вон, смотрите, чем больше растений в костре, тем быстрее будет крафтиться вот этот, ну, предмет. И тут это есть только 3 слота, то есть одновременно может скрафтить только 3 вещи. Я сейчас скрафчу вот это семечко Hearthrite. Оно крафтится час. Еще желательно бы Energy Tube. Но так, сейчас. Еще там же было какое-то семечко. Как его получить? Вот. Так. О, я еще и Campfire Egg могу скрафтить. Но оно очень долго крафтится, что даже супер огонь не сможет, ну, как бы, мне его добить. Он 2,5 часа крафтится. Так, ну и я вот сейчас хочу посмотреть, какие есть, как бы, уровни вот этого. Уровни огня, если тут такое есть. Так вот, а вот как получить Fire вот это, спиральная лилия? А, это ж в магазине. Ну, очень классный ивент, мне очень понравился, очень легкий и вообще, вот прям в меру они выпустили новых предметов. Так, ну и то есть вот этот, ну, светлячок, огонечок, я так придумал, получается, наносит мутации вот, о, Starbloom Daisy. Вот, то есть смотрите, сейчас тут у меня тут новое в моем вот этом, ну как это называется, я забыл, вот это гиде. Так, а ачивки какие там еще? Может, новые добавили? Ой, мини-ачивки. Ну, хани только остались. Так, а вот смотрите. Сейчас, получается... О, Pollinated Fair. Так, а вот Эмбер мутация у меня осталась. Нет, пока этот светлячок, огонечок мне мутацию не наносил. То есть он может вам наносить мутацию как на растения, так и на пэтов, я правильно понимаю? Еще можно ли вот эти вот... О! Слот Busy Bees можно тоже просматривать. Да, вообще ничего не заработал с этого ивента. Чего? Это реально? Я просто в шоке. Так по факту, ребята, ивент никуда не уходил. То есть, смотрите, вот нам же оставили вот эти слоты, свои вот эти би-ивента. Вот когда ты его загружаешь, тут есть вот этот апгрейд 3, тут и все магазины, вот этот Royal Jelly, все осталось. То есть, обалдеть. Нифига тут, что продается. Royal Jelly, Carpenter B. То есть, тут я просто офигел. То есть, по факту, ивент никуда не делся. Ты в любой момент можешь загрузить вот этот слот, и тут все, ты можешь... То, что ты, допустим, не получил какое-то супер редкое семечко, ты даже после окончания ивента можешь его заработать. То есть, ивент закончился, ничего нового в него добавляться не будет, но по факту он остался. А вот жалко, что с Easter 2026 так нельзя. Ну и, в принципе, ребята, это уже все. Ивент я вам рассказал, показал, он очень классный. И даже вам показал новые, вот эти сливы со второго Grow Garden. Ну и можно заканчивать вот такое вот прям продуктивное видео. Давно вот так прям классно не играл в Grow Garden.
Спасибо всем, что были со мной. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. И всем пока!